अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इस वक्त मैं आपको सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की रिवायात पेश करूँगा जो Сегодня говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад Аядахуллаху Та'аля бин Насир аль-Азиз. Я снова расскажу о повествованиях сподвижников Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, связанных с их обетом верности. Хазрат Мухаммад Шах повествует: в своих первых повествованиях я написал, Хузур поясняет, до этого он уже написал несколько повествований, и сейчас он продолжает свои повествования, о том, что я думал, что Саид, потомок святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, не нуждается в том, чтобы давать кому-то обет верности. Хузур поясняет, он был саидом и думал, что саиду не нужно давать обет верности кому-то. Поэтому, несмотря на то, что я считал Хазрата обетованного Мессию алейхиссалам стоящим на истине, я думал, что мне не нужно давать ему обет верности. Я придерживался этого мнения некоторое время. Когда я на каком-то собрании слышал что-то хорошее о Мирзе Сахибе, то я слышал это с интересом и радостью. Но если кто-то говорил что-то плохое о Мирзе Сахибе, мне это очень не нравилось, и я покидал это собрание. Однажды я услышал от кого-то, чтобы не иметь пира святого наставника, что не иметь пира святого наставника является позором. Я подумал, что у меня нет пира, но, возможно, для саидов, к которым принадлежу я, это не относится. Я также подумал о том, что были такие святые люди, которые были саидами, но они давали обет верности святым людям, которые не были саидами. И я начал думать о самом себе, но я не стал ни у кого спрашивать об этом по причине недостаточных знаний. Но имея в своем сердце намерение добиться своей цели, найти совершенного наставника, я стал спрашивать людей об этом и начал читать зикры и обращаться с мольбами к Аллаху. У меня была только одна цель – найти совершенного наставника. Хузур поясняет, то есть такого пира, который был саидом.
Поэтому в течение долгого времени у меня было большое желание держать 40-дневные посты и читать зикры, поэтому я делал это в мазарах, на кладбищах, на берегу рек, у колодцев, в горах. Но это не помогло мне добиться своей цели. Наконец, потеряв всякую надежду, я лег и уснул. И во сне я увидел одного святого человека, который успокоил меня и сказал: «Сынок, ты найдешь такого наставника, который является наставником для всех». Этот сон принес мне удовлетворение, и я стал убежден в том, что найду совершенного наставника. Наконец, однажды ночью, в 1905 году, мне приснилось широкое, чистое, ровное поле, как поле для джальсы. На этом поле находился очень высокий помост, подобный помосту для падишахов. Один человек сказал мне: здесь будет проводиться собрание посланников, мир да пребывает с ними. Святой пророк Хазрат Мухаммад, избранник, саллаллаху алейхи вассалям, сегодня посадит на трон своего любимого сына. Услышав это, я очень обрадовался и в припрыжку побежал к помосту. Вскоре это поле полностью заполнилось святыми людьми, и вдруг все подняли головы наверх. Я тоже посмотрел наверх, и мне показалось, что я увидел очень красивые качели, которые парили как самолеты. На каких-то качелях сидел один мужчина, на других один мужчина и женщина или две женщины, а на каких-то качелях по две женщины. И эти качели спускались очень мягко и плавно. И я узнал в этих мужчинах пророков, а в женщинах матерей верующих. Мать верующих, например, Еву, мать верующих Хаджиру, Марию, Фатиму и Хадиджу, да будет доволен Аллах ими всеми. Все пророки и матери верующих сели на свои стулья и пребывали в ожидании, подобно тому, как сейчас в пятницу в мечети Акса в Кадьяне ждем мы. Хузур поясняет, они ждали второго халифа, обетованного Мессии. Иногда все поднимали головы и говорили: отец и сын скоро спустятся. После долгого ожидания, наконец, спустились разукрашенные качели, которые были самыми красивыми из всех. Из них вышел Хазрат Мухаммад, избранник, саллаллаху алейхи вассалям, и Хазрат Мирза Гулам Ахмад, алейхиссалям. И они сели на два стула на помосте, которые стояли рядом. Потом святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, первым сказал мне: «Ассаляму алейкум», а за ними Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалям. Первым обратился к собравшимся Хазрат святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Он сказал: «Перед всеми вами, собравшимися здесь пророками, я посажу на трон своего сына, о котором вам уже рассказано». Затем выступил Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалям, и тогда я понял истинную суть Саида. На следующий же день, рано утром, я отправил письмо со своим обетом верности. Да снизойдут тысячи и тысячи благословений на Хазрата обетованного Мессия, алейхиссалям. Хазрат Мухаммад Али Сахиб, сын господина Гами хана Сахиба, повествует: «Я дал обет верности летом в 1903 или 1904 году, после того, как закончилась большая эпидемия чумы. Первым в нашей семье обет верности дал мой отец, который был муси, и был похоронен на кладбище Бахшти-Макбара. Он видел во сне, что он поставил силки на птиц, и в них попало 3 голубя. Маульви Бутехан Сахиб из Шикара дал следующее толкование этого сна. 3 твоих сына станут мусульманами Ахмади, и действительно, нас 3 братьев, и все мы стали мусульманами Ахмади.
Хазрат Шер Али Сахиб разиллаху анху из Зира повествует: я дал обет верности в 1906 году. Хузур поясняет, это не тот известный многим Шер Али, а другой Шер Али. Я учился священному Корану у Маульви Мухаммада Али, брата Маульви Джалалуддина, миссионера в Уттари-Прадеш, и это стало причиной моего обета верности. Хузур поясняет, он дал обет верности в результате проповедования ему Маульви Джалалуддин Сахиба. Он пишет: Маульви Мухаммад Али проповедовал нам, и я стал читать молитву истихара, и в течение 40 дней я читал зикр «Я хабиру ахбирни». О Всеведущий, дай мне знать об этом. Мне было сказано: претендующий правдив. Далее он пишет: поскольку было много претендующих, то я не мог понять, о ком это было сказано. Следующей ночью снова было сказано: претендующий правдив. Третью ночь мне было сказано: тот человек, который является претендующим в Кадиане, правдив. После этого я дал обет верности Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, и затем в период правления второго халифа обетованного Мессии разиллаху анху, получив весть от Аллаха, я снова дал обет верности. Хузур разъясняет, в период правления второго халифа обетованного Мессии алейхиссалам возникла смута, но он, получив радостную весть от Аллаха, дал обет верности. Хазрат шейх Мухаммад Хаят Муга рассказывает, что в 1903 году он дал обет верности на благословенной руке Хазрата Сахиба. Ему проповедовал Маульви Нур Мухаммад из деревни Мангат. Шейх Сахиб рассказывает: во сне я видел, что я сплю на кровати во дворе своего дома, а рядом проходит луналикий человек, и мне было сказано, что он кадиани, но во сне я подумал о нем плохо. А когда я проснулся, я рассказал свой сон Маульви Нур Мухаммаду, он сказал, что сон твой хороший, но мысли внушены тебе сатаной. После этого я принес обет верности. Хазрат Абдуррахим Переплетчик, сын Мия Кадыра Бахша Сахиба, повествует: в 1906 году во мне зародилось большое желание поехать в Кадиан. В нашей семье мусульманами Ахмади были только мой дядя, господин Мухаммад Исмаил Переплетчик, сын Мухаммада Абдуллы Переплетчика, и его сын, мой двоюродный брат Мухаммад Абдулла, он тоже был переплетчиком. И моя тетя, то есть мама Мухаммада Абдуллы, которая была очень искренней женщиной. Благодаря ей мой дядя и мой двоюродный брат приехали в Кадиан и стали мусульманами Ахмади. Я учился священному Корану у своего дяди и слышал его рассказы. Он сказал мне: «Ты для меня так же дорог, как и мой сын Абдулла. Послушай, люди плохо говорят о Мирзе Сахибе. Но, несмотря на это, его община развивается. Посмотри на поле. Чем больше в него внесено навоза, тем более высоким будет урожай. Чем больше люди говорят грязи об обетованном Мессии и Махди алейхиссалам, тем больше его община развивается. Поэтому мы 1000 раз благодарим Всевышнего Аллаха за то, что мы стали слугами Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Я очень сильно любил своего дядю и свою тетю. Они часто говорили мне: вы обязательно возьмем тебя с собой в Кадиан. И у меня появилось большое желание поехать туда. Однажды они сказали мне: когда мы поедем в Кадиан, проезд в одну сторону оплатим мы, а в обратную ты сам. Хузур поясняет, они сказали ему это для того, чтобы у него появилось желание поехать в Кадиан, и он потратил на это свои деньги. Каждую пятницу мне давали по 1 пейса, в то время даже 1 пейса имела цену. И таким образом за месяц я скопил 1 ана, в которой было 4 пейси. Я не помню, сколько ан я накопил, но все их я отдал своему дяде для поездки в Кадиан. Их не хватало на проезд, и недостающую сумму добавил мой дядя. Хузур поясняет, посмотрите, они зародили в нем понимание того, что для поездки к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам ему придется пожертвовать чем-то. У него было совсем немного денег, и основную часть стоимости его проезда оплатил его дядя. Далее он пишет, в 1907 году я вместе со своим двоюродным братом Мухаммадом Абдуллой и его молочной сестрой Фатимой приехал в Кадиан.
Приехав в Кадиан, я стал настоящим мусульманином и вошел в общину обетованного Мессии алейхиссалам. Я благодарю за это Всевышнего Аллаха. Господин Абдус-Саттар, сын Абдуллы, рассказывает: я сказал своему отцу, что я не понимаю вопроса относительно смерти Иисуса алейхиссалам. Хузур поясняет, в то время ему был неясен вопрос относительно смерти Иисуса алейхиссалам, и он еще не был мусульманином Ахмади, а его отец уже был мусульманином Ахмади. Далее он пишет: мы верим, что Иисус алейхиссалам жив, и нам непонятно, почему вы говорите, что он умер. В ответ на это мой отец рассказал мне свой сон, который он видел через 8-10 месяцев после того, как он дал обет верности. Во сне, сказал мой отец, я видел на берегу реки Рави 2 шатра. Один шатер был шатром святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, а второй — Хазрат обетованного Мессии алейхиссалам. Я вошел в шатер святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и спросил: что вы думаете о святом человеке, который претендует на то, что он является Хазратом обетованным Мессией алейхиссалам? Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, поднимая указательный палец, сказал: этот человек очень достойный, очень достойный, очень достойный. Получив это свидетельство святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, я полностью убедился в том, что он, то есть Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, правдив, и нам не нужно спорить о жизни и смерти Иисуса алейхиссалам. То есть для него было достаточно этого сна отца о правдивости Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Далее он пишет: мне было достаточно этого сна отца, и поэтому я дал обет верности. Хазрат Чохдри Низамуддин Сахиб, сын Мия Наби Бахш Сахиба, повествует: когда в деревне Шикар-Мачия произошел 3-й случай смерти от чумы, жена господина Маульви Рульду вместе с 5-6 женщинами, несмотря на зимнее время и сильный дождь, поехали к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам. Хузур объясняет, когда начала распространяться чума, из деревни Шикар-Мачия к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, опасаясь чумы в зимнее время под дождем, приехали 6-7 женщин, чтобы дать ему обет верности, надеясь, что это спасет их от чумы. Далее повествующий пишет: Хазрат Сахиб, увидев этих очень уставших, промокнувших от дождя и замерзших женщин, большой любовью организовал для них место отдыха и новую сухую одежду. Для того, чтобы согреть их, была протоплена комната, предоставленная им для отдыха. Когда они отдохнули и согрелись, они попросили, чтобы Хузур принял их искренний обет верности. Хузур с большой любовью и милосердием принял их и обет верности и включил их в число членов общины. Жена Маульви Сахиба передала ему приветствие: «Ассаляму алейкум» от святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Хузур объясняет, среди этих женщин только жена Маульви Сахиба имела какое-то образование, и она передала Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам от святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, приветствие: «Ассаляму алейкум». Это то приветствие, о котором рассказывается в хадисах. В них говорится о том, что когда появится мой Мессия, передайте ему от меня приветствие мира: «Ассаляму алейкум». Далее повествующий пишет: Хузур, то есть Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, был очень доволен этим и сказал: никто до сегодняшнего дня не передал мне этого приветствия от святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Люди просто приезжают, дают мне обет верности и уезжают обратно. Затем давшие обет верности попросили у Хузура дать им в качестве табарука благословенные остатки его пищи. Чодри Хаджи Аясхан, бывший миссионер общины в Венгрии и других странах, рассказывает повествование своего отца Хазрата Чодри Карамдина, разделлаху анху. Когда распространился слух о том, что Хазрат Сахиб, то есть обетованный Мессия алейхиссалам, приезжает в Джихлум, твоя мать Хусейн Биби узнала во сне от Всевышнего Аллаха, что человек, который приезжает в Джихлум и которому люди оказывают противодействие, является правдивым. Утром твоя мать сказала мне: мы станем счастливыми людьми, если ты поедешь в Джихлум и встретишься с Хазратом обетованным Мессией алейхиссалам и дашь ему обет верности. Когда Хазрат Сахиб приехал в Джихлум, на станции Карья и других станциях собрались такие большие толпы людей, что у меня не было никакой возможности увидеть благословенное лицо Хузура. Поэтому в день судебного разбирательства
связи с ложным обвинением, выдвинутым против Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, твоя мать рано утром приготовила мне свежую лепешку, и я съел ее и пешком отправился в Джихлум. Большим трудом я пробрался во двор здания суда, потому что там собралось большое количество людей, которые, преодолев все препятствия, хотели увидеть благословенное лицо Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Возле дома комиссара полиции стояли маульви, муллы, ахмадийская мусульманская община с красивыми бородами, и обращались к людям на языке пенджаби. О Божие творение, тот правдивый обетованный Мессия Махди алейхиссалам, которого люди ждали в течение долгого времени, уже пришел. У вас есть еще время, уверуйте в него. Некоторые мусульмане Ахмадийской Рия за несколько дней до прибытия Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам приехали в Джихлум для того, чтобы организовать ему гостеприимный прием и обеспечить безопасность. Хазрат Сахиб вошел в комнату судьи и вышел оттуда через 1 или 2 минуты. Начали раздаваться крики, что он был объявлен невиновным и его освободили. И после этого, сев в экипаж, он отправился в сторону железнодорожной станции. Я стал беспокоиться о том, как я могу приблизиться к Хузуру и дать ему обет верности. Мне не было известно, поедет Хузур на станцию через город или по другой дороге. И я бегом побежал на станцию. Когда я прибежал туда, я увидел, что Хузур уже сидит в вагоне поезда. Полицейские выгнали с территории станции всех людей, и вокруг забора собралось очень много людей. Неожиданно я увидел одного своего знакомого, который был служащим этой станции по имени Абдулла из деревни Буре-Джангал. Он был известным борцом и работал стрелочником. Я сказал ему: сделай что-нибудь, чтобы я мог подойти поближе к Мирзе Сахибу, и меня не выгнала полиция. Абдулла дал мне один из 2 своих флажков, а второй оставил у себя. Так мы вдвоем прошли с ним на территорию станции. Там было всего несколько людей, а все остальные люди стояли за забором. Я бросил флажок и бегом побежал к вагону, в котором сидел Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам. Когда я подбежал к его вагону, Хазрат Сахиб достал свои часы, посмотрел на них и сказал: осталось еще 10 минут. Объявите о том, что тот, кто хочет дать обет верности, может дать его. Как только я услышал эти слова обетованного Мессии алейхиссалам об обете верности, я подошел к нему ближе. Один Маульви Сахиб вышел из поезда и объявил, что тот, кто хочет, может дать обет верности. Как только Маульви Сахиб вышел из вагона, я вошел в него и стал совсем рядом с Хазратом Обетованным Мессией алейхиссалам. Хазрат Сахиб, увидев меня, спросил: ты хочешь дать обет верности? Я ответил: да, мой господин. Хузур взял мою руку, свою благословенную руку, и прочитал калиму шахада. И взял у меня обет о том, что я не буду совершать ширк, и буду всегда говорить правду и некоторые другие вещи, о которых я сейчас не помню. Услышав объявление Маульви Сахиба о том, что все желающие могут дать обет верности, люди устремились к Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам, перелазя через забор. Хузур, указав на меня, сказал людям: положите свои руки на его плечи. Хузур объясняет, поскольку его рука была в благословенной руке Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, поэтому Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам сказал людям, что тот, кто хочет дать обет верности, пусть положит свои руки на его плечи. Далее он пишет: 4-5 человек положили свои руки на мои плечи, а остальные люди положили свои руки на плечи находящегося перед ним человека. Так как моя рука была в руке Хазрата Сахиба, я не видел, насколько растянулась цепь дающих обет верности. Хузур крепко сжал мою руку, и его глаза в это время были почти совсем закрыты, а его тюрбан был белым, как свет. На его белоснежном тюрбане, который показался мне очень красивым, была черная полоска, и под ним не было фески. После того, как Хузур принял наш обет верности, он посмотрел на часы и сказал, что до отправления поезда остается 1 минута, и люди должны отойти от поезда, чтобы никто не пострадал. Хузур объясняет: мне кажется, что здесь недословно передано то, что сказал Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам, но смысл его слов был таким. Люди отдалились от поезда, но я продолжал стоять на ступеньке и держаться за ручку вагона. Когда поезд начал двигаться, я непрерывно смотрел на Хузура,
не желая с ним расставаться. А Хузур, наклонившись ко мне, положил свою благословенную руку на мое плечо и сказал: «Хорошо, да хранит вас Бог». После этого я спустился на платформу и отпустил ручку вагона. Что еще я могу сказать об этом? Это было удивительное событие. Такое большое количество людей, возможно, мы увидим только в судный день. Люди были повсюду, и на земле, и на деревьях. В то время, написал Чодри Хаджа Аяз-хан, моему отцу было 52 года. Хазрат Мауля Дат Сахиб повествует, это событие произошло до 1880 года, когда мне было около 10 или 11 лет. Мне приснилось, что большая группа людей с ружьями наготове, во главе которых находился один человек тоже с ружьем, с оружием, они были без головных уборов, и их шеи были открыты, и они были опоясаны кушаками. Их руководитель сказал на персидском языке: «Мы создали 7 земель и 7 небес». И они зашли за забор вокруг какого-то здания. Это означает новые земли и новые небеса, поясняет Хузур. В следующем повествовании он рассказывает, у моего старшего брата Абдуль-Хакима поднялась высокая температура. И его лечил один большой противник общины и Маульви, а его старший брат Шамсуддин был мусульманином Ахмади и жил в Дода Сакар-Шукар. Этот доктор Маульви сказал очень плохие слова в адрес Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Меня в то время там не было, но мой больной брат запретил им произносить такие слова. Когда я приехал к нему, мой брат был очень серьезно болен, и он сказал: «Я больше не хочу лечиться у этого врача, потому что он сказал очень грубые слова в адрес Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам». В дороге этот Маульви Сахиб заболел чумой и умер. Затем я привез своего брата в Бахаваль-Нагар, и его лечили там 2 врача. И они в конце концов отказались лечить его и сказали: «Он все равно умрет. Перестаньте тратить свои деньги на его лечение». Хузур объясняет, в то время повсюду распространилась чума. И тот Маульви, который сказал грубые слова в адрес Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, в дороге заболел и скончался. А болезнь брата повествующего прогрессировала, и врачи в Бахаваль-Нагаре отказались его лечить. Далее повествующий пишет: через год я написал письмо святому Хазрату. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам ответил: «Не беспокойтесь, Всевышний Аллах может оживить мертвых. Мы будем молиться за вашего брата, и вы тоже молитесь за него, и иншаллах он выздоровеет». Через день после того, как я получил это письмо, температура моего брата спала. Я сказал ему: «Теперь у вас нет температуры», и усадил его. Мой брат сказал: «Моя грудь горела, а сейчас она холодная». Я сказал ему: «Я написал письмо Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам». И он ответил, что будет молиться за тебя, и иншаллах Аллах дарует тебе здоровье. Услышав это, он сказал на языке пенджаби: «О, теперь я не умру, потому что Мессия оживил мертвого». После этого он дал обет верности и полностью выздоровел. Хузур объясняет, до этого он не был мусульманином Ахмади, но не мог слышать плохие слова, которые говорились в адрес Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Хазрат Суфи Наби Бахш Сахиб повествует: когда Хузур пришел в мечеть, и я увидел его благословенное лицо, я сразу узнал Хузура, а мое сердце словно пронзило электрическим током. Это тот благословенный человек, которого я видел во сне во время своей учебы в сентябре 1882 года. Хазрат Сахиб в этот день был одет в ту же самую одежду, в которой я видел его во сне. Хазрат
Маульви Имамуддин Фаиз Сахиб, сын Маулины Бадруддина Сахиба, повествует: «Я вошел в Ахмадийскую мусульманскую общину благодаря правдивому сновидению, которое я увидел после неоднократного чтения молитвы истихара. Впервые я приехал в Кадиан с целью увидеть Хазрата Обетованного Мессию, алейхиссалам, после того, как я получил разрешение пира Сахиба из Баталы. И у меня не было намерения давать ему обет верности. При встрече с Обетованным Мессией, алейхиссалам, я сказал ему: откровение является отличительным признаком пророков. Как вы можете претендовать на это? Он ответил: пчела тоже получила откровение. Саид Абдуль-Кадыр, Хазрат Муджадид Аль-Фисани, шейх Ахмад Сирхинди, эти трое святых людей сказали, что откровение, видение и внушение от Аллаха получают друзья Аллаха. Я ответил, что приехал не для того, чтобы дискутировать. Я стану убежден в том, что вы правдивы только в том случае, когда я увижу правдивый сон или откровение, как видят это святые люди, или встречусь во сне со святым пророком, саллаллаху алейхи вассалям. Хузур объясняет: таким образом он сказал, что приехал не для того, чтобы дискутировать и поверить в Хазрата Обетованного Мессию, алейхиссалам, и поверит Обетованному Мессию, алейхиссалам, только тогда, когда он увидит правдивый сон, получит откровение или увидит во сне святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Далее он пишет: я спросил: научите меня, как я могу этого добиться? Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, ответил: читайте молитву истихара. Он сказал: какую истихару? Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, ответил: как сказал святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, спрашивайте у Всевышнего Аллаха о моей правдивости. Он спросил: как я могу это сделать? Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал: только с помощью молитвы истихара. Эти две вещи, то, что я могу знать о его правдивости, только читая молитву истихара и спросив об этом у самого Всевышнего Аллаха, убедили меня в том, что этот человек не является лжецом. Говоря коротко, через 4 месяца я прочитал молитву истихара в соответствии с сунной, и после этого мне приснился сон, что я пришел в мечеть, похожую на мечеть Мубарак в Кадиане. После утренней молитвы Хазрат Сахиб с благословенным лицом, излучающим свет, сидел во дворе мечети. Я подошел к нему и спросил: я хочу узнать о правдивости вашего притязания. Хузур объясняет, то есть он спросил: как я могу узнать, что ваше притязание является правдивым? Далее повествующий пишет: он сказал очень громким голосом на языке пенджаби: прибыл тот, кто должен был прибыть. Эти слова проникли в мое сердце, и я стал убежден в том, что Мирза Сахиб есть тот самый Хазрат Обетованный Мессия Махди, алейхиссалам, который должен был прийти. Во время чтения молитвы истихара я долго в состоянии полной искренности с рыданиями молился и обратился ко Всевышнему Аллаху со словами: «О Аллах, если ты мне открыто и ясно не ответишь на мой вопрос, то в судный день я отвечу тебе, что в мире я с полной искренностью молился и спрашивал тебя, является ли он имамом Махди. Почему ты не ответил мне?» После этого я стал писать письма Хазрату Обетованному Мессии, алейхиссалам. В ответных письмах Хузур назидал меня совершать молитвы всей душой. Хузур поясняет, то есть молитву необходимо совершать с полной искренностью и рыданиями. И Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, назидал так всех людей. Далее повествующий пишет: ответы на возражения противников Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, я получал от Маульви Абдуль-Карима Сахиба, разъяллаху анху. Я писал письма до тех пор, пока не спросил Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам. Я дал обет верности покойному Хазрату Хаджи Шамсуддину из Сиал-Шарифа, принадлежавшего к течению Чиштия. Потом моим пиром-наставником был его ученик покойный Саид Хайдар Шах из течения Кадырия. Потом пиру Захур Хусейну из Баталы, который тоже упокоен Аллахом. Нужно ли мне теперь давать обет верности? Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал: те обеты были не обязательны, а этот обет является обязательным. После этого я дал обет верности на благословенной руке Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам. Это были несколько повествований сподвижников Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, о которых я вам рассказал, говорит Хузур. А теперь я расскажу о двух покойных. Первый из них — это господин Фазлур Рахман хан, амир общины области Равалпинди. 29 октября 2012 года он скоропостижно скончался. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун.
Он приехал сюда, в Великобританию, на Джальсу Саляна и до своей кончины находился здесь. Я сказал ему: после джальсы побудьте здесь какое-то время. Он долго болел, но, машаллах, его мозг был очень активен, и он очень хорошо выполнял свои обязанности. Он был сыном господина Маульви Абдуль-Гафура Сахиба, который дал обет верности в период правления второго халифа обетованного Мессии. А Фазлюр Рахман Сахиб был мусульманином Ахмади с рождения. Начальное образование он получил в паре Чанаре. Он на отлично сдал экзамен за 8-10 классы. Затем в 1948 году он поступил в Исламский колледж в Пешаваре. В 1951 году он сдал экзамены за 12 класс. После этого он поступил в инженерно-технологический Пенджабский колледж в Лахоре. В 1954 году он успешно сдал экзамен на получение диплома по специальностям инженер-механик и инженер гражданского строительства. И затем работал на высоких должностях в различных государственных и частных учреждениях. В то время, когда он учился в инженерном колледже, второй халиф обетованного Мессии назначил его председателем организации ахмадийских студентов, обучающихся в различных колледжах. Покойный Фазлур Рахман Сахиб написал: однажды он организовал собрание студентов не Ахмади, на которое пригласил второго халифа обетованного Мессии, разъяллаху анху. Второй халиф обетованного Мессии, разъяллаху анху, сказал, что он очень занят, но он сказал, что они уже объявили о его приезде. Тогда второй халиф обетованного Мессии, разъяллаху анху, сказал: хорошо, я приеду в Лахор, организуйте все должным образом. Глава ахмадийской общины узнал о приезде второго халифа позже. То есть, начиная со времени своего обучения в колледже, он был занят делами общины. В период правления третьего халифа обетованного Мессии, рахималлаху тааля, он работал в Хайдарабаде, и в это время он был главой молодежной организации этого района, потом судьей общины в области Хайдарабада. Кроме этого, он был президентом общины своего района, секретарем Ислахи Иршад, заместителем амира общины области. В 1998 году четвертый халиф обетованного Мессии, рахималлаху тааля, назначил его главой общины города Равалпинди и всей области Равалпинди. Он сильно любил ахмадийский халифат и систему общины. На каждом собрании он часто рассказывал о случаях, которые произошли в общине, событиях из жизни сподвижников Хадрата обетованного Мессии и халифов обетованного Мессии. Он всегда назидал своих потомков повиноваться ахмадийскому халифату и поддерживать прочную связь с имамом времени. Он был человеком мольбы. Рано утром, перед тем, как уйти из дома, он говорил своим детям: давайте помолимся вместе. Он научил своих детей молитве с самого детства. В последние свои дни он находился в госпитале, и когда он приходил в себя, он всегда говорил своим детям: давайте помолимся вместе. У него осталась жена, 2 дочери и 4 сыновей. Все его дети живут за границей. Когда умерла его старшая сестра, он взял на себя воспитание ее маленьких детей. Одна из ее дочерей дважды испытала потрясение. Первый раз он выдал ее замуж в городе Сангар в области Навабшах. Ее муж был убит и стал мучеником. Второй раз он выдал ее замуж за его брата Хабиба Сахиба, но через некоторое время его тоже убили и сделали мучеником. Таким образом, его племяннице пришлось 2 раза стать вдовой, и дважды она становилась вдовой мучеников. Нынешний исполняющий обязанности глава общины области Равалпинди господин Мубарак Ахмад пишет о господине Фазлюр Рахани. Каждый член общины, и маленький, и большой, и мужчина, и женщина получили большую пользу от его любви. Всевышний Аллах даровал ему многочисленные способности лидера. Это было результатом его способностей, дарованных ему Богом.
В тот период, когда он был главой общины община Равалпинди развивалась по всем направлениям и материально, и численно. И она считалась одной из самых лучших общин страны. Общий период его служения общине продолжался более 50 лет. Начиная с периода правления второго халифа обетованного Мессии, он был членом различных центральных комитетов общины. Под его руководством была составлена и издана история Ахмадийской и мусульманской общины Равалпинди. Для этого, несмотря на его возраст и болезни, ему приходилось несколько дней в неделю сидеть по несколько часов, проверяя каждое слово этого исторического документа. После этого он дал разрешение на его публикацию. Ахмадийская мусульманская община Равалпинди получила также возможность издать уникальный альбом, посвященный столетнему юбилею Ахмадийской мусульманской общины. Успех этого дела в значительной степени принадлежит именно ему, потому что он лично занимался этой важной работой и сам звонил всем авторам статей для этого альбома. Как я уже сказал, говорит Хузур, четвертый халиф обетованного Мессии Рахимуллаху Тааля назначил его главой Ахмадийской мусульманской общины Равалпинди, а до этого он имел честь служить заместителем главы общины примерно 4,5 года. Когда я, говорит Хузур, возглавлял Садр Анджуман Ахмадия, он был руководителем молодежной организации Равалпинди. Когда четвертый халиф обетованного Мессии Рахимуллаху Тааля попросил меня назвать имя кандидата на пост руководителя общины города Равалпинди и района Равалпинди, я назвал имя Фазур Рахман Хан Сахиба. И он сказал: да, я его знаю. Он очень хороший организатор и очень искренний и преданный человек. И, иншаллах, он очень хорошо сможет выполнить эти обязанности. И по милости Всевышнего Аллаха, он до последнего дня своей жизни наилучшим образом выполнял свои обязанности. Он был человеком, жертвующим всем ради Ахмадийского халифата и был повинующимся халифу общины не только в делах общины, но и в своих личных делах. Когда он приехал на Джальсу Саляна, я сказал ему остаться здесь на некоторое время, мне показалось, что его жене не хотелось оставаться. Но он с большой радостью сказал: мы с радостью останемся здесь настолько, насколько вы скажете. Вероятно, что ему было предопределено умереть здесь. И мне, говорит Хузур, прочитать его погребальную молитву. Поэтому я сказал ему: останьтесь. Иншаллах, я прочитаю его погребальную молитву. Он имел очень хорошие отношения с доктором Нури, который пишет: нас с ним многое связывало, он был моим близким другом. Я был его заместителем в делах общины, его личным доктором. Я видел его в различных ситуациях. Он обладал многими прекрасными качествами. Он был очень богобоязненным человеком и всегда надеялся на него. Он служил Ахмадийскому халифату со всей преданностью и очень сильно любил и полностью повиновался халифу общины. Когда рассказывалось об Ахмадийском халифате, он становился грустным, и из его слез текли слезы. Вся его жизнь была служением общине. У него было много болезней, он передвигался на инвалидной коляске. Но, несмотря на это, он продолжал свое служение религии. Он передвигался на инвалидной коляске последние 2 года своей жизни, но никогда не проявлял недовольства и не жаловался. Он много помогал бедным, нуждающимся сиротам, вдовам и студентам. Он всегда помогал семьям, у которых были финансовые и другие проблемы. Руководитель молодежной организации области Равалпинди пишет:
मूसा एक मुनफरद शख्सियत के मालिक थे। आप इंतहाई मिलनिसार Господин глава нашей общины был уникальным человеком. Он был святым человеком, радушно встречающим всех, помогающим бедным и довольным любым решением Бога, всем сердцем любящим Ахмадийский халифат, очень терпеливым и благодетельным. Он воплощал собой человека, который отдает предпочтение вере перед миром. Он пишет, что ему посчастливилось очень честно работать с Фазлур Рахман хан Сахибом. Он любил его больше, чем отец. Вот таким должно быть отношение каждого амира и президента общины к молодежной и другим организациям. Он также пишет: «У меня была возможность служить общине под его руководством, подобно тому, как сын повинуется отцу». Я не вижу никакого преувеличения в этих рассказах о его качествах и достоинствах, хотя, возможно, какие-то из его качеств были не оценены. Всевышний Аллах даровал ему способности лидера, способного руководить веренной ему общиной. Он умел работать с каждым служителем общины в соответствии с его способностями и возможностями. Каждый служитель общины, каждый член общины испытывал радость от выполнения его приказа и считал его честью для себя. Его любовь к молодежи общины была больше, чем любовь отца к своим детям. Я без всякого сомнения могу сказать, что в том, что Ахмадийская молодежная организация Равалпинди достигла большого развития за последние 10 лет, и в этом есть большая заслуга господина амира общины. Затем он пишет: он очень беспокоился о проблемах общины и сильно любил свою общину. После 28 мая глава общины возложил на молодежные организации многие обязанности, связанные со строительством, безопасностью, и на это были потрачены большие средства, но амир Сахиб никогда не волновался из-за этого. Однажды один служитель общины Равалпинди высказал ему свои опасения, что на это расходуется много денег общины. Он ответил ему: многие тысячи рупий – ничто по сравнению с жизнью одного мусульманина Ахмади. Если будет лишен жизни мусульманин Ахмади, что мы ответим халифу времени? Что мы не смогли обеспечить безопасность за несколько тысяч рупий? Из-за опасной ситуации в городе Равалпинди было запрещено совершать пятничную молитву в мечети, и она стала совершаться в разных районах каждой общины отдельно. Сейчас в Равалпинди тоже очень сложная ситуация. Молитесь за них, чтобы Всевышний Аллах оказал им свою милость. Ситуация изменилась в лучшую сторону. Далее он пишет: он остро ощущал, что из-за сложившегося положения он не может поддерживать отношения с членами общины. Хузур поясняет: когда члены общины собираются вместе, глава общины может дать наставление общины, направить людей и выслушать их проблемы. В настоящее время офисы общины в Равалпинди закрыты. Далее он пишет: амир Сахиб дал мне наставление, чтобы я провожал его каждую пятницу в какую-нибудь общину. Хузур поясняет: амир Сахиб сказал руководителю молодежной организации, что поскольку они не могут собираться в одном месте, чтобы он сопровождал его в общины разных районов, и он мог общаться с людьми. Дальше он пишет: я старался не привозить его туда, где бы ему пришлось подниматься по ступеням. Однажды он сказал: надо составить программу поездки в мечеть Байтуль-Хамд, расположенной по дороге Мари-Роуд. Я сказал ему: там много ступенек, и вам будет трудно туда подняться. Он сказал: ничего, это нужно сделать, потому что я давно не встречался с братьями. Он очень уважал служителей центральных офисов общины. Главам всех общин всегда следует помнить о том, что они должны уважать служащих центральных офисов, хотя они не требуют этого и не должны беспокоиться об этом, но это является обязанностью служащих и всех членов местных общин. Далее он пишет: однажды в Равалпинди приехал глава всех молодежных организаций. Когда он сказал амир Сахибу, что он хочет встретиться с ним, он сказал: хорошо, вы подождите меня там, я сам приеду к вам. Когда он приехал сюда, то есть в Великобританию, он очень беспокоился об общине Равалпинди. Он постоянно звонил главе молодежной организации и давал ему наставления.
Он спрашивал меня, финансовый год заканчивается, какова ситуация с взносами в фонд Тарика Джадид. Он уже умер, но ситуация со взносами общины Равалпинди в фонд Тарика Джадид очень хорошая. Об этом я расскажу в следующую пятницу, иншаллах. Община Равалпинди очень преуспела в этом, говорит Хузур. Я хочу рассказать вам также о втором покойном господине Мухсине Махмуде, афроамериканском мусульмане Ахмади. Он скончался 19 октября в возрасте 84 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он дал обет верности и вступил в лоно Ахмадийской общины в 1958 году. После этого ему пришлось испытать многие трудности, но он вынес их с большим терпением и стойкостью. Он был секретарем по проповедованию, затем более 15 лет имел честь служить президентом общины Нью-Йорка. У него была страсть к проповедованию. Когда мы устанавливали шатер с целью проповедования и распространения нашей литературы, он проводил в ней целый день и с большим желанием и радостью занимался проповедованием. Он соблюдал все молитвы и посты, он совершал молитву тахаджуд, был очень искренним, любящим людей, очень обаятельным. Он был немногословным, с улыбкой на лице, обладателем высокой нравственности, очень кротким человеком, помогающим бедным. Он был добрым и богобоязненным, всегда готовым пожертвовать всем ради Ахмадийского халифата и сразу выполнял все приказы халифа общины и повиновался системе общины. Он большим уважением и любовью встречался с миссионерами общины, участвовал в каждом собрании общины молча и внимательно, все слушал, и когда спрашивали его совета, он всегда давал полезный совет. Он ежегодно сажал рядом с мечетью Байтус-Зафар цветы и в течение года заботился о них. Он считал поддержание чистоты в мечети и украшение ее счастьем для себя. Он был одним из первых в совершении финансовых пожертвований и жертвовал больше своих возможностей. В 2005 году, говорит Хузур, когда я объявил о необходимости увеличения участников системы Аль-Васиат, говорит Хузур, члены общины обратились к нему с предложением, чтобы он принял участие в этом движении. Ему сказали, что необходимо ежемесячно платить 10% от всех доходов. Он сказал, я уже плачу 20-25% своего дохода. Но поскольку об этом сказал халиф времени, он посчитал необходимым для себя ответить лаббайк. Слушаюсь и повинуюсь. На призыв халифа времени и сразу вступил в систему Аль-Васиат. Местная община Нью-Йорка пишет, несмотря на то, что он был пенсионером и жил только на пенсию, его взносы были больше, чем у некоторых работающих, потому что он выплачивал взносы в точном соответствии с требованием. Да простит Всевышний Аллах этих двух покойных и дарует им высокое место в раю своего довольства. Афроамериканец господин Махмуд, кроме жены, оставил 4 приемных сыновей, своих детей у него не было. Пусть Всевышний Аллах укрепит их связь с общиной и даст им возможность продолжать его добрые дела. Молитесь также за потомков господина Фазур-Рахмана. Пусть Всевышний Аллах даст им возможность продолжать его добрые дела, сделает так, чтобы они всегда имели искреннюю связь с Ахмадийским халифатом и системой общины и были преданы им. После пятничной молитвы я, иншаллах, говорит Хузур, возглавлю заупокойную молитву по этим двум умершим. Тело одного из умерших находится во дворе мечети, поэтому я выйду из мечети, а вы останетесь и здесь совершите заупокойную молитву. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله
والعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر